Тут можно как брать. будто можно еще и в AI-генерацию в достаточно простую, дешевую уйти. Зависит от того, что там, да. То есть, ну, можно еще дешевле как будто такую штуку делать Да, просто вот этот без. контент, он выглядит даже, знаешь, немножко грязно, когда делают его вот эти креаторы. Он, не как вот AI вылизано, да, он такой немножко Мгм. грязный там часто получается. Если кто-то снимает телефон с руки, там вообще получается странно. Поэтому иногда в этом есть трушность, это стоит использовать.